Здравствуйте. Хочу показать, как в работе работает пила Интерскол PC16 2000T. Вот привалил вербу большую, диаметром где-то больше, чем полметра. Вот уже две чурки наметил. Вот сейчас третью. Так, а ну-ка. Рушит хорошо. Все. Так, вот все. Вот как работает пила в холостую. Все, спасибо. Все. Вот. Все, снег прекратился. Попилил я вербу. Вот она. Вот сколько я за 2 зимы напилил этой пилой дров. Вот тут в основном верба и американский клен. Ну, и 2 цепки использовал на переменку. Вот. Если более интересно пила, у меня есть другое видео про пилу. Про эту. Все. Всем хорошего. Всем удачи.